У любви не бывает разлук. У любви есть одни только встречи. Да смешно вы, счастливые, речи и не лжи, ни тем более мук. Как же так, скажут мне, где любовь, там всегда и обиды, и споры, бесконечные ревности, ссоры, примирения и ревности вновь. Но давайте подумаем здраво. Там то счастье, то лесть, то месть, бесконечных эмоций лава. Только есть ли уверенность права в том, что это любовь и есть? При любви ведь не жгут корабли, и разлука в любви не считается. Даже если сердца друг от друга вдали, встреча все-таки продолжается. Но так скажем же, вновь и вновь, при любви все обиды мнимы, ибо там, где живет любовь, все преграды преодолимы. Живое слово.